Всем здравствуйте, дорогие подписчики, вы на канале Сибирь, с вами я, Иван Романов. Вот сегодня у нас обрушился сильный ветер на Новосибирскую область, сильный ветер обрушился. И до этого шел дождь, вот вы можете заметить. Так вот, одетые люди ходят здесь. И вот, сегодня затронем тему, как, видите, как дома здесь стоят. Видите, дом стоит весь разрушенный, и это центр города. Здесь вот, там он тоже стоял, они снесли, и угадайте, что они здесь будут строить. Вот на этом месте и здесь. Правильно, вы угадали, еще один магазин. У нас магазин на каждом шагу, зачем их строить? Смотрите, что у нас творится здесь в городе. Провода везде торчат. Вот это бурьян, и это центр города. Помойка, мусор не выносится, не убирается. Куда властя следят, вопрос остается. Да, деньги, бюджет выделяется на вот это все. Но до нужд он не доходит, этот бюджет района. Вот вы можете видеть. Ну хотя бы мусор вывезли такой, а вот кому оставили? Идешь здесь, такая несусветная вонь. Реальная вонь здесь. Грязь везде, все, слякоть. Это просто невозможно. Видите, здесь недавно было здание. Вот, ребенок пойдет и упадет. Недавно случай произошел в Новосибирске. Ребенок шел, хорошо, Бога, эта девочка, то ли 12 или скольки лет, шла и упала. И хорошо, что она зацепилась локтями. Не провалилась, сама самостоятельно вылезла. Вот видите, провода как. И это, грубо говоря, нарушение на нарушение. Смотри, нет. Зайди посмотри. И это нарушение на нарушение. Сейчас мы переходим на пешеходном переходе. Вот. Летят, даже не смотрят на дорогу. Вот такое вот состояние города. Ты посмотри, пришел или нет. А это банкомат ремонтирует Сбербанк. В центре города Сбербанков вообще нету. Где люди снимают, только ВТБ. И все. Ну что там? Интернет есть, говорю? Да. Сейчас. Смотрите, вот уже сорвало с крыши. Видите? Вон еще лист валяется, сорвало с крыши. Вот это ветер. А вот так вот люди будут идти, и людей пришибет. И как всегда, город к этому не готов. К таким ситуациям. Крыши плохо закреплены. Все плохо закреплено. Что? Давай, сейчас покурим. Вот так вот. Вот такая вот погода. Всем, кому понравился видеоролик, и тот, кто хочет бороться за справедливость, обязательно досматривайте видеоролик до конца. Пишите комментарии. Видите, вон там вон церковь, а возле церкви такая грязь. Видите? Везде мусор валяется. И никто за этим не следит, никому это не надо. Крыши плохо закреплены. Сегодня ветер вроде бы от 27 метров в секунду. Показывал там, как все сносит. На дома сидишь, такой ветер воет. Просто невыносимо. Так что в такую погоду я не советую ни в лесу гулять, ни по городу. Потому что это очень опасно, может хорошо прилететь по вашей голове.